считаю, что вопрос один из непростых. Я выступил с этой инициативой собрать, чтобы мы друг другу посмотрели в глаза перед выборами. Суть разговора заключается в следующем. 25 числа будут выборы. До выборов, понятно, каждый старается выступить с программами, встречается с людьми. Но выборы закончатся 25-го. Кому-то люди действительно выберут, кому-то доверят. А нам в этом городе жить, вот. смотреть друг в другу в глаза. И я вот приводил пример в 2006 году, когда мы э, объединяли депутатов городского совета, когда все пришли из разных партий, все пришли воевать в вот, совет. Вот. Все, в общем-то, были настолько возбуждены. Э, После первой сессии, когда я всем сказал, что всем будет возможность себя проявить, в том числе добрыми делами, и что э, самое главное у нас не, не партийные флаги, а одна, одна партия жителей города Богодухова. После этого успокоились. Четыре с года работали нормально, без всякого. Поэтому мы с вами все знакомы, живем не, не один десяток лет в этом городе. Я предлагаю разработанный, ну, скажем так, мной, кто хочет что-то исправить, исправьте, дополнить, дополните. Я написал меморандум, он так и называется, про честные выборы между кандидатами. Я считаю, что это будет и примером вплоть до депутатов Верховного Совета, которые там, вы видите, стыдно смотреть, телевизор стыдно включить, как они там дерутся, рассказывают. Но суть заключается в следующем. Если вы не уверены в информации, которую кто-то распространяет специально, или какой-то черный пиар, не заявляйте об этом, чтобы у нас не было судов, чтобы у нас было неприятностей, чтобы у нас э, всегда была такая нормальная обстановка. То есть каждый должен свою программу презентовать. Каждый должен обещать своим избирателям, что он сделает для этого города очень много, сделает то-то и то-то. Но не строить свою компанию на черном пиаре, тем более не на проверенной информации, не распространять заведомо ложную какую-то э, неправдивую информацию. Там, ну неважно, оскорбительную какую-то информацию. Я вам скажу, кто э, работает ну, скажем там, в бюджетных организациях или чиновники, они заполняют декларации. Все майно каждого человека находится, я, допустим, уже там лет 10 публичный человек, я заполняю декларацию, все, что я имею, оно есть на сайте. Поэтому, когда люди приписывают, это уже, э, уже есть нарушение закона. За каждое нарушение закона придется каждому отвечать по закону. Поэтому я вас призываю, кто-то первый раз баллотируется, кто-то, может быть, не успел прочесть эти вещи. Я призываю к этому. Не нарушайте закон. Я вас прошу, Наталья, пожалуйста, почитайте. Каждому дадим свой экземпляр. Да, раздайте, давайте всем раздадим. Николай Петрович Ну все согласны или может, а ну почитай. Если... И давайте Наталья Ивановна, подпишет и тогда. И больше отставляем больше. давайте играть по правилам ну правильно все экземпляры подслушали

Думаю, каждый... Это не бумажка, это не бумажка, это Я скажу, что предвыборная кампания хотела, чтобы была честной. Я думаю, она будет не очень честной. И меморандум, я думаю, у нас не будет. Это проявилось буквально вчера. Я был на дельнице. Ну, скажем, это Заявлення я підняв з покладки, що там у нас твориться не так, як повинно твориться, а конкретно, що люди не мають можливості самостоятельно вирішити новило. Вот. Во за час окончання моєї предвиденої агітації машина моя була зафиксирована з за обох сторон. Конкретно там знаходились люди. І я ощутив, що є спеціальність со сторони цих людей. Их непосредственно занимается захоронением. Фамилию называть не буду, потому что... Все. Это, поэтому вот такую информацию я довожу до общества. что организовал, и по каким причинам мы будем разбираться. У нас остался кто? Хованова, да? И нет, он был, он раньше был. В Холоновом Харькове. В Калановом Харькове. Давайте я вам предлагаю следующую Я вам ее подпишу, если подпишу, и вам всем раздам. Согласны? Но ну, это будет либо сегодня, либо завтра. Некорректно просто без, я считаю так, что без ее подписи раздавать на руки, потому что оно теперь может где угодно засветиться на любом, вы имеете право его показывать в любой газете, на любом телевидении, э, в любом дворе, на любой улице, на любой сходке и так далее. Согласны? Да. Спасибо. Я благодарен, в принципе, кандидатам, что пригласили меня сегодня на такую встречу. Хочу сказать, что последнее время, ну так сложилось, в прессе между людей очень много неприязни, вражды, много моментов, которые раскалывают наше сообщество. Это никогда не приносило... Ни любая война не имеет победителя. Никогда война, вражда между людьми не приводило ни какому конструктиву, ни какому позитиву. Это хорошо, что люди сегодня собрались и дали друг другу обещание провести чистый выбор. Не одно столетие существует Богодухов и даст Бог он просуществует еще многое много лет и веков. Многие родились здесь, для многих этот город стал своим домом. Уйдем мы, останется Богодухов, поэтому я считаю в любом случае и после выборов победить должен город Богодухов и его жители. Я лично хочу видеть свой город, в котором я родился, современным европейским городом с высокопрофессиональным менеджментом, с властью открытой, публичной и ориентированной на нужды людей. Все, спасибо за внимание. Я поддерживаю всех кандидатов. Хочу сказать одно. Богодухов – это место, в котором живут Люди добрі, щирі, які хочуть бачити своє місто красивим, затишним. І дійсно, якщо ми будемо з порозумінням відноситись один до одного, а перший крок, я думаю, сьогодні є, коли всі кандидати зібралися в одному місті і розуміють те, що головне для Богодуха мир, злагода, добро і чесна перемога. Я думаю, що це все так і буде. І е, надіюся на те, що Після виборів ми сміло будемо дивитися один одному в очі і не будемо за свої поступки відповідати один перед одним. І якщо можна невелику відповідь Миколу Вікторовичу стосовно того, що він сказав, що в передвиборній програмі він піднімає питання стосовно нашого кладовища. Так от, в програмі, я знаю, у вас написано рішення сесії, яке приймалося. На цій сесії були ви, да. ви голосували Привося. за це. Ні. Да. Підніміть, будь ласка, записи, підніміть, будь ласка, записи. І Піднімемо. давайте так, що кожен на своєму місці може робити багато, того давайте будемо робити в місті, будемо робити задля блага наших людей. І я думаю, що тут у нас все вийде за чесні вибори, за перемогу, за порядок наклада. За порядок накладеного і в місті не на все Ну, Конкретно і хочу сказати, що ця зустріч дійсно є одна з позитивних со сторони усіх кандидатів на голову міської ради, тому що вже ми коли ми вже зібралися, це говорить і навіть не треба, як кажуть, і підпису того, що це говорить про те, що ми всі. Хочемо чесних виборів, чесно за це боротися. А хто вибере з наших односельчан, громадян міста, це вже їм вирішувати ці питання відповідно кожної кандидати, я думаю, всі вони, жителі міста Богодуха, жителі їх всіх знають, і тому що їм вибирати, тому хто зможе якось більш. Позитивно зробити нашу місію, краще зробити. Може якісь недороботки були, але нова, яка час, нова людина, яка стане, або може стара стане, яка була, але вона має вже на сьогоднішній день якісь перспективи в тому, що були ошибки, їх треба виправляти, і вона знає, як їх виправляти. Змінилися обставини, то я вважаю, що це є один з позитивних чесності виборів. А то, що е, люди, е, я, каже, це, ми не знаємо, хто це робить, але це робить все для того, щоб нас розгуртувати, як в різну сторону, посорити нас, щоб дійсно зробити це якась неправильний вибір, нечесне і тому подібне. Комусь це в цим часом, але ми з вами, ми бачимо це ему тут. І я вважаю, що з нашої сторони зусиль. Усіх... Крім того, і підпису, і від людяності, я вважаю, що ми будемо все робити для того, щоб наші вибори були слова. Всі присутствують на цьому заході, скажімо так, кожен буде старатися зробити для міста добро, в будь-якому випадку і свої програми. Кожна програма по-своєму хороша. І в будь-якому випадку... Каким будет победа, принесет цей город мир и благо. Я в завершение хочу всех поблагодарить за то, что откликнулись на эту инициативу, что подписали. Очень хорошо сказал Николай Иванович, что есть люди, которые заинтересованы в том, чтобы общество общество расколоть. Вот мы э, своим действием. Я думаю, покажем пример не только с подписью на бумаге, но на самом деле покажем пример, как нужно проводить выборы. Будем бороться со своими программами, своими честными обещаниями, давать те слова, которые мы можем выполнить. Вот. И ни в коем случае не обливать друг друга грязью. Если какие-то нарушения кто-то из нас видит, у нас же у каждого есть право. Обращаемся в милицию, если кого-то притесняют, чем-то нарушают. Вот. Обращаемся в территориальную комиссию. Это их э, функциональные обязанности. Они должны, э, скажем так, вжиты все заходы для того, чтобы такого больше не было. И я всем очень вам благодарен за то, что вы откликнулись. Желаю всем здоровья и удачи. Спасибо. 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 Горе Да, да, да. Спасибо.